Первый бойца в синем углу. Introducing to first fighting out of the blue corner. Ему 33 года, рост 177 сантиметров, вес 93,4 килограмма. Профессиональный рекорд 19 побед, 7 поражений и его стиль ударная техника. Ladies and gentlemen, he's 33 years old, standing 177 centimeters tall, official weight 93.4 kilos. He's a striker with professional record 19 victories with 7 defeats. Representing Constant Hope para Brazil, here is Fatalicio Nascimento Shogun Filho. А вот и его соперник в красном углу клетки. And his opponent fighting under the red corner. Бойцу 30 лет, рост 180 сантиметров, вес 92,25 килограмма. Его профессиональный рекорд 15 побед, 2 поражения и его стиль ММА. Ladies and gentlemen, he's 30 years old, standing 180 centimeters tall, official weight 92.25 kilos. He's MMA specialist with professional record 15 victories and 2 defeats. Ismas Choka, Tajikistan! Tajikistan Bahash! Faridun Terminator Атила! Рефери Максим Протасов. Итак, Фаридун Адилов и Наталицио Фильо. Большой опыт у этих парней повыше будет. Фаридун, и разницы в размахе рук нет, он абсолютно идентичный, поэтому с нетерпением ждем сейчас хорошей качественной зарубы. А вот насколько длинная она получится, предположить довольно сложно, но на бумаге все шансы, что этот бой пройдет довольно быстро. Да, атлетичный очень Фаридун, может как маг и волшебник махнуть рукой, и все, в общем-то, закончится. А вот не так давно прошел поединок боксерский с участием Мурата Гасиева. И за первый раунд, например, Мурат вообще, по-моему, ни разу не попал по сопернику. А во втором, чуть ли не в первой же атаке, отправил его в нокаут. Здесь по корпусу достает Фаридун. Просто, возможно, здесь будет что-то похожее. И Адилов выиграет после одного точного попадания в голову, конечно же. Любопытно, Фильо там издевался над Фаридуном Адиловым, намекая, что это внутренний лоу-кик вообще никакого урона не нанес. Вот. Очень опасно. Тот самый оверхенд, который ожидался, о котором, наверное, говорили многие. А вот здесь уже размашистый боковой удар от Фильо. И его тренер, кстати, довольно крупный, просил Фильо именно этот удар пробовать уже с самого начала. И вот еще одна попытка. Бэкфист мимо. Чуть голова не отлетела, если попала у Наталицио Фильо. Опять до одного удара как будто бы идет этот поединок. Я думаю, как раз сейчас не спешит никуда Адилов. О, по печени. Плотно попадает Фаридун Адилов. Может быть, я и погорячился, что нокаут, скорее всего, будет оформлен после удара в голову. Еще одна атака. Жесткая заруба пошла. Начал раскрываться поединок и больше размахиваться стал Адилов. Пытается все-таки достать и Наталицио Фильо, но у него не очень получается. Фаридун явно быстрее. Удар в голову, пошли добивающий удар. Все! В первом раунде без вопросов. До свидания. До свидания, Наталицио Фильо. Добрый вечер, Фаридун Адилов. Смотрим. Через руку попадает Фаридун Адилов. Подкосились ноги. Глухая защита. Раз, два, три. И Максим Протасов отталкивает Адилова от соперника. Какое-то безумие действительно творится на трибунах баскетбола в Крылатском. Опять мы не успели посмотреть как следует на Фаридуна, в какой он форме. Насколько хорошо он дышит.
Готов ли он решать задачки в партере высочайшего уровня? Наверное, ответы на эти вопросы мы получим уже в будущем. Надеемся, в ближайшем. И вполне вероятно, это будет уже в рамках Гран-при. Дамы и господа, время остановки боя минуты 58 секунд первого раунда. Ladies and gentlemen, we have a time 1 minute and 58 seconds of the very first round. Техническим нокаутом добивание победу одержал, and your winner by technical knockout punches, представляющий Байонов Тим и Ахмат Таджикистан, подопечный Абузайна Беспорадова Фаридун Атила Терминатор. Фаридун, поздравляю тебя с победой. Не слушаешь ты Асланбека Бадаева, не собираешься идти всю дистанцию, вырубил оппонента уже в первом. Какие эмоции после второй яркой победы в лиге? Эмоции очень необъяснимые. Ассаламу алейкум, приветствую всех. Я очень рад, что сегодня мне удалось поднять руку, потому что я вдвойне очень рад, что сегодня впервые в моей на всю карьеру рядом со мной мой отец. Я очень рад, что сегодня подняли мою руку перед моей публикой, и мне удалось обрадовать своего отца. Очень рад этому. Спасибо, Дододжон, Модарджон. Спасибо, что вы есть. Хамвак Сарбалан бошед. Ах, камера бинет. И хотелось бы сказать огромную благодарность моим старшим братьям Раджабали Байонову, Тимуру Абдуллаеву, который по сей день меня поддерживают, всегда рядом со мной. Спасибо, брат. Спасибо. И хотелось бы сказать спасибо Акай Мухаммад Зоиру Соибову, Акай Шабозу, Шер Ака, Мамедон Самошодор Ака. Всем моим старшим братьям, Акай Шабоз, Акай Мирали, Акай Далер, Акай Ходжумед Авзалов, Акай Фахридин, Акай Фарух, все мои старшие братья, Акай Вохид Солезода, всех, кого я забыл, Акай Умед Авзалов, всех, кого забыл, извиняюсь, я просто на эмоциях. И хотелось бы сказать лиге спасибо большое, уже у меня второй раз соперники меняются, 2-3 раза, но они меня не оставляют без боев. Я без работы не остался, и в этот раз тоже. Вот и выступаем. И хотелось бы попросить лигу. Я краем уха услышал, что вы хотите подписать Эрмекова в Гран-при ИГФС. Асланбек, брат, я здесь. Я и готов его встретить в этом октагоне. Этот человек мне, как сказать, не нравится этот человек мне. Я хочу просто с ним, я хочу его наказать, брат. Просто хочу его закрыть, его рот, чтобы его научить манерами. Дайте мне, брат, я на связи. И спасибо всем моим болельщикам, которые сегодня здесь приехали поддержать меня. Те, кто за экраном сидят. Огромное спасибо моим тренерам. Артур, Сидорин, коуч. Спасибо всем. Идем дальше. Спасибо. Моему старшему брату Абузату Висмурадовичу. Спасибо, брат.
Ваши аплодисменты Фариду Надилов!